В Одесской области оперативники Управления стратегических расследований облполиции задержали преступную группу, которая занималась изготовлением и продажей одежды. Подделка известных мировых брендов. В состав группы входило 5 мужчин и 3 женщины в возрасте от 30 до 63 лет. Большинство из них – уроженцы соседнего государства, которые более 2 лет нанимали иностранных граждан с тяжелым материальным положением для изготовления подделок. Во время обысков у злоумышленников изъяли фальсифицированную одежду, технику, ткани, эмблемы, мобильные телефоны, черновые записи, деньги и другие вещи. Дії зазначених осіб кваліфіковано за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої статті 229 Кримінального кодексу України за фактом незаконного використання знаків для товарів і послуг, фірмового найменування, яке завдало матеріальної шкоди в особливо великому розмірі. В рамках провадження призначено низку експертиз, за результатами яких буде вирішуватись питання про повідомлення зазначеним особам про підозру та обрання їм запобіжного заходу.